Теперь то, что касается молока, двух тестов промышленного молока. Ну, начнем, наверное, с молока, кривого, который мы делали в Кривом Роге. Действительно, это получился уникальный такой неприятно уникальный по-своему тест, потому что, как сказал Валентин Аркадьевич, в одном молоке, которое мы купили как домашнее, мы нашли растительный жир. На самом деле оба домашних молока, которые мы покупали на базаре для этого теста, первое, что бросилось в глаза, это очень странная жирность. То есть ровно 2,5% и 3,2%. То есть вы прекрасно понимаете, что это очень стандартная жирность магазинного молока. И когда в домашнем продукте ты ее такую видишь, это не может не настораживать. Ну и тем более наличие растительного жира в одном из этих двух образцов, оно, конечно, подтвердило наши опасения, что это совершенно не домашнее молоко. Скорее всего, это молоко, вынесенное с завода или, возможно, с пунктов приема молока. Причем в одном случае с совершенно недобросовестного места, потому что был обнаружен растительный жир. И Схема тестирования и в Кривом Роге, и во Львове была одинаковая. То есть в молоке в Кривом Роге мы проверили жирность посмотрели идентификацию жира или растительный, поискали соду и аммиак, это вещества, которые э, должны сдерживать скисание молока. Они, конечно, более, может, характерны для лета, но, тем не менее, время от времени попадаются в наших тестах. Из микробиологии посмотрели кишечную палочку, проверили количество мафан, это два очень важных микробиологических показателя, поискали сальмонеллу и проверили наличие антибиотиков. Единственное, что можно сразу отметить общего, что во всех тестах, молока, которое мы проводили, или промышленного, или домашнее молоко, сколько, в общем, не проверяли молочные продукты, то, к счастью, сальмонеллу не находили еще ни разу. Потому что, на самом деле, это очень опасный микроорганизм, который может вызывать у человека очень сильные заболевание. Но по всем остальным показателям избежать замечаний, к сожалению, не удалось. Результаты по кривому рогу. Три молока получили оценку отлично. Это марка Добрыня, марка Добряна из Лагода. Молоко Веселая Ферма получила оценку хорошо. И Славяночка получила оценку хорошо. То есть это те образцы, которые не имели замечаний со стороны лаборатории. И, соответственно, общая оценка совпадает с оценкой по органолептике. Дальше молоко Славия получила оценку плохо, потому что здесь как раз были серьезные замечания к этому продукту по органолептике из-за того, что молоко имело выраженный посторонний вкус, запах и неприятный, несвойственный вкус продукта. То есть на самом деле любой продукт питания, в том числе и молоко, должен быть настоящим, качественным, безопасным и к тому же еще и вкусным. К молоку есть очень четкие требования, они по органолептике, они прописаны в стандарте, и производитель тоже обязан их соблюдать. Дальше в молоках у торок, оценка плохо, потому что проблемы с микробиологией сразу по двум показателям. В AdMedic черевных оценка очень плохо. То есть тоже проблемы с микробиологией, к тому же это молоко, у которого была немного занижена жирность. Вместо 2,5% только 2,3%. То есть определенные отклонения по жирности, конечно, допускаются, но тем не менее, 2, для молока это уже достаточно серьезное отклонение дальше молоко Доня. Оценка очень плохо, потому что кроме проблем с микробиологией, в этом молоке мы обнаружили немолочный жир и обнаружили антибиотики. То есть целый набор, по сути, нарушений. Молоко Ясное Солнышко тоже оценка очень плохо, потому что проблемы с микробиологией и обнаружили немолочный жир. То есть из промышленных образцов мы в двух нашли немолочный жир и оба разливных домашних якобы домашних молока из Кривого Рога тоже получили оценки очень плохо, потому что в одном мы нашли немолочный жир, но в принципе в обоих образцах молока были серьезные проблемы с микробиологией. К сожалению, это общая проблема для всех разливных образцов базарного молока, которые мы покупали независимо от региона. Я хочу еще добавить в отношении общих проблем для молочной продукции. Безусловно, Поскольку, поскольку молочка – это скоропортящаяся продукция, то главная проблема, которая присутствует, наверное, на всей цепочке молочки, это, конечно же, проблемы с микробиологией. Поэтому на это надо обращать внимание. Но э, сказать потребителю, что да, вот не, не надо покупать сгущенку, потому что 80% того, что мы тестировали, было фальсифицированным или с какими-то замечаниями, это тоже не совсем правильно, потому что есть марки, которые можно купить, и они будут достаточно качественные. В отношении ассортимента, ну, весь ассортимент мы, к сожалению, охватить не в состоянии, потому что это уже ряженки. Мы купили в данном случае только 7 позиций, но все они были куплены здесь, в Киеве, поэтому они, безусловно, везде есть. А насчитали мы, когда собирались, когда планировали тест, была программа около 25 наименований ряженки, поэтому ну, мы просто все не в состоянии охватить сразу. Да, это как бы и не нужно, потому что в следующий раз, может, может быть, другие марки появятся. В отношении молока, как мы уже говорили, действительно, это просто то, что мы называем региональными марками. Примерно процентов 30 они представлены только в тех регионах, которые есть. Там тоже живут потребители, которым хочется знать, что именно купить. А остальная часть это действительно национальная представленность. Она хорошо и активно представлена, в том числе и в Киеве.